Приветствую вас. Это телемарафон на телеканале «Социальная краина» и Черноморская телерадиокомпания. В студии Екатерины зрители! мой гость Георгий Тука. Здравствуйте, вы волонтер, я думаю, кто интересуется и новостями, и волонтерским движением, читали вас, видели вас или следят за вашим Фейсбуком. Мы в эту студию часто тоже приглашаем волонтеров, чтобы больше познакомиться и с вашим мнением, и с вами, и с тем, что вы делаете. Ну вот небольшая такая рождественская история от вас, с вашего Фейсбука, я ее зачитаю, буквально выдержки некоторые, да. А практически с первых дней войны на Донбассе к нам подключился парень Миша. Сам он жил там, поэтому хорошо знает и пути дороги, и местную вату. Договорился Миша в Житомирской области о передаче вато машин машины дров. Приехал, стал договариваться об отправке. И тут два местных быка, как вы говорите, пребывая в состоянии алкогольного опьянения, увидев на машине донецкие номера, вспомнили о своих патриотических чувствах и полезли учить сепара. Прибывшая милиция составила протоколы, опросила свидетелей. Один из быков... Вы дал 1,7 промилле алкоголя в крови. Второй проходить свидетельство не отказался. Вроде все шло по закону, но внезапно вступил, вступили в силу вездесущие родственные связи. Кум, сват, брат. И вот уже Миша из потерпевшего превращается в нападавшего. Вы это написали 26 декабря. Ну, а, как себя сегодня чувствует Миша? Ну, самочувствие получше уже. Сам, самочувствие у Мишки получше уже, конечно. Но, скажем так, сам процесс... Э Расследование мы держим на контроле, и ну, я не думаю, что удастся это дело либо перевернуть с ног на голову, либо спустить на тормозах. Но попытка такая да. на старте. Да, и, ну честно говоря, тут ничего удивительного, ведь родственные связи, там, кумовство, это свойственно всем небольшим городкам, поэтому... Я не привязывался бы конкретно к данному населенному пункту. Такая ситуация, она может быть в любом небольшом городке. А вы глава комитета по безопасности волонтеров, да, есть совершенно такой комитет. Да. То есть нужда тоже в этом есть, ну, тот, конечно, чтобы конечно. безопасность охранять да, и следить за этим. А, то есть, вот Миша, это не единственный волонтер. С кем смогли случаться даже Нет, в глубоком? Нет, такие случаи, к сожалению, бывали уже неоднократно. Mm -hmm. Мы эти случаи анализируем очень подробно на комитете при ассоциации волонтеров. Даем определенные рекомендации, проводим тренинги уже для волонтеров с точки зрения конфликтологии, как правильно себя вести в конфликтных ситуациях. И... Такие случаи они бывают как, скажем так, в тылу, так и в зоне повышенного риска. То есть это красная желтая зона АТО. Поэтому ну, для нас в этом случае ничего нового не произошло. К сожалению, такие случаи бывают. Бывают и попытки ограбления волонтеров, и на трассах, и это уже тоже неоднократно случалось. А кто эти люди, которые совершают попытки ограбления или вот из-за которых возникают такие проблемы у волонтеров? Я бы делил это все все вот подобные случаи, в принципе, на три категории. Категория первая это скорее отнесем к бытовому хулиганству, назовем это так, mm -hmm. да, условно. Я думаю, что скорее всего вот случай с Мишей – это как раз именно пример бытового хулиганства, когда Двое молодых людей, употребив слишком большую дозу алкоголя, потеряли над собой контроль, и это привело к нежелательным последствиям. Бывают случаи целенаправленного грабежа, когда именно волонтерские машины на трассе тормозят людей избивают и груз перегружают в другие машины и увозят. Такие случаи тоже уже были. Причем были как и на западной Украине, так и в центральной Украине. Угу. Да. Ну и третий сегмент это когда волонтеры становятся целенаправленной мишенью для противоположной стороны. Это либо диверсионно-разведывательные группы, либо та часть местного населения освобожденных территорий, которая пока еще не попала в поле зрения спецорганов наших украинских, продолжает считаться мирными жителями, а на самом деле днем он мирный житель, а вечером он берет в руки прикопанное где-то оружие, выходит на трассу и ищет добычу. К сожалению, волонтеры являются достаточно легкой добычей, потому что они, как правило, ездят Невооруженные, плохо защищенные, без э, надлежащего сопровождения конвоирования. И э, бывают такие случаи, когда их и в плен захватывают, и к сожалению, бывает, что и погибают волонтеры. Георгий, то есть правильно я воспринимаю, что есть э, такие вот бандитские группы да. по всей стране, которые вот, то есть, занимаются таким грабежом, да, есть. отслеживают буквально волонтеров, да, получается. Есть. Кто за ними стоит? Увы, я могу анализировать ситуацию только в зоне АТО. Там легко предсказать, кто за ними стоит. Потому что э, такой яркий пример оценки деятельности волонтеров, это мне передали, передали скриншот смс-переписки э, с одним из бывших сотрудников МВД, который перешел на сторону террористов. И вот там он в своей смс-ке пишет, что... Текст дословно такой: если бы не ваши долбанные волонтеры, это все бы уже давно закончилось. Но это касается именно зоны АТО. А что касается, скажем так, материковой Украины, то мне кажется, что все-таки это, это тривиальные грабители. Это не политика и не война, это просто жажда наживы. А это украинцы? Или это да, украинцы, те, кого мы называем же, сепаратистами, просто не да, Я думаю, в такие регионах. же граждане, как и мы с вами, только мы законопослушные граждане, есть граждане, которые плевали на закон. Угу. А есть такое волонтерское объединение народный тыл. У, у вас да. даже вот, да, написано. Вы один из членов этого волонтерского объединения. Сколько там человек? Или, или организации, или как это исчисляется? М если взять в общей совокупности, наверное, порядка 35-50 человек, которые постоянно задействованы в реализации разных проектов. Все дело в том, что наша организация Народный тыл она состоит из нескольких проектов. Как строятся эти проекты? К нам обращаются люди с какой-либо инициативой. Вот есть какая-то идея. Идеи могут быть самые разные. Основной наш посыл, основной наш стиль поведения ⁇ у тебя есть идея, бери за ее реализацию, мы тебе поможем. То есть реализовывать чужие идеи а ⁇ это не наш стиль. Мы наоборот помогаем людям раскрываться в реализации их собственных идей. Таким образом родились и успешно работают и проекты медицины народного тыла и проект «Колеса народного тыла», и проект «Крылья народного тыла», и «Планшет народного тыла». Таких еще там можно с десяток, наверное, насчитать. Они, то есть инициативные, креативные люди на стартапе нуждаются в какой-то поддержке нашей, может быть, это информационной, может быть, финансовой, может быть, ресурсной. Мы оказываем эту поддержку, и с прошествием какого-то времени эти проекты, они живут достаточно успешно, собственной жизнью, и иногда даже там, Месяцами мы не вмешиваемся в их работу абсолютно. А, а можно ли подсчитать, и считаете ли вы, вот скольких солдат вы обеспечили необходимым? Честно говоря, это невозможно подсчитать. Ну, там по ряду причин, как объективных, так и субъективных. Но я знаю, что вы а, к вам обращаются все. То есть вы да. не просто взяли ответственность за какой-то один батальон, да, а, то есть разные волонтеры действуют по-разному, по а вы а, даете помощь вот всем, кто к вам да. обращается. Да, начиная от э, спецподразделений, заканчивая там, и, в том числе даже и партизаны. Это именно обороны, и Нацгвардия. Нацгвардия – это подразделение МВД, это и спецподразделение МВД. То есть всем, кто к нам обращается, мы стараемся оказать помощь. Потому что для нас все эти люди – это защитники нашей Родины. И для нас не имеет значения, он принадлежит, там, условно говоря, к морской пехоте или к бронетанковым подразделениям или артиллерийским. Не имеет для нас никакого значения. Все, все эти люди, они защищают нашу Родину. И наша... Святая обязанность и долг помогать им. Вот это еще с крымских событий это наша такая линия, мы от нее не отступаем. Подсчитать не можете, да? Тонны количества. Я могу сказать людей. так: что вот сейчас, позавчера, мы примерно посчитали ту сумму, на которую мы передали только лишь продуктов питания. Угу. По нашим подсчетам, если я не ошибаюсь, это вышло примерно 25 миллионов гривен при этом э, сами мы на закупку продуктов питания не потратили ни одной гривны это речь идет о тех продуктах которые либо люди приносят к нам в офис либо в наши там региональные другие подразделения э, либо те э, продукты которые целенаправленно для нас собираются в сети супермаркетов ноус угу. эта сеть э, с нами еще с Лето сотрудничает и целенаправленно для нас собирают продукты питания. Я в очередной раз хочу заверить тех людей, которые видят эти тележки в новосе. Поверьте, эти продукты нигде не разворовываются, не складируются, они все доставляются на передовую. Более того, мы даже практически не занимаемся их фасовкой, перефасовкой. Там сотрудники новоса мы им бесконечно благодарны, они сами занимаются упаковкой. Мы им очень благодарны за это. Георгий, а скажите, вот, кто больше помогает? Какие-то бизнесмены, предприятия или вот обычные люди? Это как-то можно подчитать? Вот вы же видите это? Я да, могу говорить только лишь о нашей организации, да, да. потому что, может быть, в других волонтерских группах ситуация другая. Угу. Наши волонтерской организации, ну, наверное, если взять общий объем, то, наверное, процентов 80% это помощь абсолютно простых, даже зачастую незнакомых нам людей. Если говорить о денежных перечислениях, то суммы колеблются от 20 гривен и до, по-моему, если не ошибаюсь, самое значительное было пожертвование 50 тысяч долларов. Причем очень часто люди просто приходят, мы их не знаем, они нас не знают, и вручают пачки денег, и при этом они, как правило, вообще хотят оставаться инкогнито, их не интересует ни, ни никакой, ни пиар, просто люди выполняют свой гражданский долг. За время нашей деятельности у людей сформировалось определенное доверие к нашей организации, и поэтому не, не требуют никаких-то там ни расписок, ни квитанций. А более того, неоднократно были случаи, даже когда в присутствии журналистов с камерами у нас в офисе практически одновременно один человек приходит, передает какое-то пожертвование денежное, и тут же заходит какой-то военнослужащий, которому надо решить проблему там, по обеспечению материальными какими-то ресурсами. Он тут же получает эти деньги прямо в течение 10 минут в онлайн-режиме. Эти практически деньги переходят из одних рук в другие. И проблема решена. Вот так был, например, я не помню, какой канал снимал, но это был забавный очень сюжет, когда решена была проблема с беспилотником. Вот зашел, так вот да, просто. вот так вот у меня в кабинете, во, во время съемки, зашел человек, дал деньги. Я их не успел даже еще в сейф спрятать, как тут же заходит другой один из. Ребята из подразделения крылья народного тыла, им надо было проинвестировать в строительство очередного беспилотника. Это все время заняло ну, полторы минуты. Если это идти официальными путями через Минобороны, через различные другие ведомства, это займет в лучшем случае полгода. Вот. У вас нет проблем а, вот с этим, да, то, что у вас получается вот, наличные деньги, вот тут же отправлять их на нужды. К вам никто не обращается из, не знаю, налоговых? То есть с этим все спокойно? Вы ну, же открыто говорите об этом? Вы я об этом открыто не говорю, и я с нетерпением жду визита любого любопытного фискального пищака. Об этом я говорил, что первый зашедший будет последний. А расскажите о проекте под кодовым названием «Миротворец». Ну, это не кодовое название, это название ресурса, оно так и называется «Миротворец». Примерно где-то в августе ко мне обратилась группа ребят по специализации, по своей тайтишнике. Проект, скажем так, консолидации баз данных о террористах, он витал в воздухе были определенные надежды, что этим займутся спецслужбы, но жизненный опыт наш показывает, что во-первых координация между спецслужбами оставляет желать лучшего на сегодняшний день, в том числе. Это, во-первых, во-вторых, все-таки ну, говорить о определенной там оперативности не приходится, к сожалению. И тогда мы решили своими силами начать формировать эту базу данных. Источники формирования были самые разные. Это и в основном, наверное, если проанализировать, то это в подавляющем большинстве случаев это публичные сети. Mm -hmm. Если человек на своей странице вместе со своими данными о месте своего проживания, образования, семейном положении выкладывает фотографии, а иногда и видеоролик, как он принимает активное участие в боевых действиях на стороне террористов, то для нас это является основанием для того, чтобы его заносить в базу данных миротворца. Был период, когда мы этот ресурс держали в достаточно закрытом состоянии, мы не готовы были его, скажем так, опубликовать в открытую, мы давали доступ к нему только лишь тем людям, которые ввиду своей специфики нуждаются периодически в идентификации задержанных граждан. Это и подразделения СБУ, МВД, контрразведка и те наши части, которые стояли на блокпостах. Но не так давно мы поняли, что проблема эта, она намного шире. Почему? За последнее время участились случаи терактов, которые производятся, ну, скажем так, в, в глубоком тылу. Да? Это и Харьков, и Одесса, и Запорожская область, и попытки уже в Киеве были такие. Тогда мы решили предоставить любому желающему ознакомиться с этой базой данных иметь такую возможность. Мы очень надеемся, что в эту базу данных будут заглядывать не только спецслужбы, но и те люди, которые предоставляют жилье переселенцам, те люди, которые занимаются скажем так, благотворительной деятельностью совместно с переселенцами. Почему? Потому что ну, Наверное, надо все-таки говорить о всеобщей бдительности. И нельзя исключать того, что среди людей, которые скрываются под личиной мирных переселенцев, могут находиться и террористы. Используя эту базу данных, их достаточно легко можно идентифицировать. А, Георгий, скажите вот что, что интересно, кем вы были до того, как начался Майдан, как началась война, чем вы занимались? У меня был свой достаточно небольшой бизнес в IT-сфере мы занимались поставкой оборудования для операторов мобильных связи то есть вы не военный человек да. вы не военный человек я о том что э, с майданом и э, с войной да мы увидели на самом деле много потенциала э, в людях которые никак не относятся к войне к благотворительности и которые начали этим заниматься э, скажите вы э, не Остались ли еще силы? Потому что многие говорят, что все-таки как-то вот уже люди устали от благотворительности. Хотя вы как раз занимаетесь вот и ездите, да, постоянно, часто в зону АТО. И вы, как никто другой, так, такой посредник между вот столицей, да, где все спокойно и нет войны, и вот теми регионами, где, к сожалению, это происходит сегодня. Вы понимаете, с моей точки зрения, вот... Тот образ спокойствия, который в первую очередь э, формируется средствами массовой информации, ведь он э, достаточно обманчив и хрупок. Э, если взять, проанализировать хотя бы за последних там, пару месяцев, сколько было случаев предотвращено э, с, с сотрудниками спецслужб даже в, в нашем Киеве, то, ну, наверное, все-таки о спокойствии как-то надо подзабыть. Если взять последний случай, это дамы с взрывчаткой, то, а не дай бог, это бы устройство рвануло в любой станции метрополитена в час пик. Никто не защищен абсолютно. Поэтому вот это вот такое убаюкивание, спокойствие, ну это, с моей точки зрения, это, это неправильно. Нельзя вот так вот успокаивать общество в то время, когда идет война. Тем более, я не сомневаюсь ни секунды, я думаю, что и а, любые эксперты и специалисты а, со мной согласятся, что в том случае, если будут достигнуты некие какие-то там мирные договоренности, во-первых, мы получим на части, на значительной части своей территории а, второе Приднестровье, то есть черную дыру. Это с одной стороны. А с другой стороны, мы получим постоянный источник напряженности. Такие территории контролируемых конфликтов, по-моему, это американский термин, они постоянно нуждаются в подогревании градуса определенного. Каким образом? Терактами. Другого человечество не придумало. И мы должны быть к этому готовы. И не только морально, ментально, но и технически надо совершенствовать базы, и базы данных, и есть определенные технологии выявления угроз террористических атак. Это все надо делать, и делать надо очень быстро. Спасибо вам. Я понимаю, что вы это говорите не чтобы нагнетать ситуацию, Нет, потому конечно. что это реально то, что вот происходит. Это же реально, я ничего не выдумал. Да, да, это действительно факты, сообщения о каких-то там заминированиях, или, да, это же женщина со взрывчаткой, да. в общем, действительно страшно. Нужно быть бдительными и присоединяться и как-то помогать действительно, чтобы остановить то зло, которое на востоке сегодня и выходит за рамки востока. Да. Спасибо вам большое за то, что вы пришли. Я желаю вам и нашим телезрителям мира все-таки в следующем году и будем оптимистами, будем действительно верить будем, в, конечно. в добро и в мир в Украине. Спасибо большое всем мира, а мир это победа. Спасибо вам большое за то, что вы делаете. Георгий Тука, волонтер в нашей студии. Я благодарю вас за то, что вы с нами. Мы это ценим и приглашаем в эту студию интересных людей. Говорим о действительно важных вещах.